Всем привет, мои дорогие! Сегодня я хочу вам показать, как я готовлю средство от кашля, а именно сжженный сахар. Значит, беру посуду старенькую, которую мне не жалко. Вот у меня есть такой ковшичек, уже древний-древний, но очень надежный. Высыпаю сюда стакан сахара, сахарного песка и немножечко, вот прям немножечко добавлю воды. Включаем газ. Так, возьму вот вилочку. Так, вилочку. И начнем растапливать наш сахар. Газ включаем пока не на полную мощность. Даже еще немножечко убавлю. Чтобы у нас постепенно он начал растворяться. Так, вот мы видим, он у нас растворяется. Ой, почему я прибегла к этому средству? Дело в том, что у меня у дочери не проходит кашель на протяжении уже долгого времени. И антибиотики, и горячие уколы, и что мы только не пьем. И вот уже как бы обращаемся к народным средствам. Вот. И вспомнила я, как наша мама нас лечила. Вот этими чупа-чупсами из детства. Вот. Сейчас у нас растворится. Насколько знаю я, именно жженый сахар, он как бы полностью кашель с него не проходит. Но он помогает отходить мокроте. Если у вас сухой кашель, то после таких сосачек, как говорится, он переходит в влажный. Он помогает именно отходить. Но не нужно перебарщивать, дорогие мои. Здесь тоже есть свои минусы. Особенно кто склонен к аллергии на сладкое. Это тоже. Принимать нужно тоже так же, как таблетки. А лучше просто как бы не рассасывать. Если вы даете, например, деткам, можно просто добавить в чай, в молоко, чтобы ребенок это выпил. Ну, я опять же из своего личного опыта, маленьким своим, когда были маленькие, я тоже лечила. Мы как-то всегда прибегали к тому, что как наши бабушки, как наши там мамы, кто-то сначала к этим средствам лечили, как говорится, по старинке, по народному. Так, ну вот, сейчас он у нас закипает. Так, закипает, я немножечко прибавлю. Ну, примерно уходит 5-7 минут на готовку такого сахара. Закипел. Я просто хочу вам показать процесс, когда он будет готов. Вот сейчас он начал кипеть обильно. И вот как только он начинает менять цвет, сразу нужно его выключать. Потому что у него есть такое свойство, его выключишь, а он все кипит. У него температура, как говорится, выше
100 градусов. Поэтому сразу он не перестает. Постоянно следить, постоянно помешивать, смотреть, чтобы он у нас растворился. Ну, как бы такой сахар и называют жженым, потому что он должен гореть, как бы. Но до такого состояния лучше, дорогие мои, не доводить. Сразу вам скажу. Эффективность одинаковая, что вы его пережжете сильно, что он будет у вас разницу. Ну, по крайней мере, я разницу в этом не увидела. Поэтому лучше не рисковать. Ну, когда он у вас, как говорится, начнет гореть, он начнет дымить, это он просто будет горелка, самая настоящая. А это нужно вот нам именно поймать такой момент. Так, вот смотрим, он у нас стал густеть. Вот такой вот, пузырится. Это как бы вторая фаза готовности, я все называю. Первая, это когда он превратился в сироп. Теперь он у нас вот такой вот делается густой, густой, густой. А сейчас он начнет у нас плавиться. И вот как только он перейдет в третью фазу, он начнет плавиться и темнеть, значит наш сахар готов. Главное здесь не переборщить с водой. Воды примерно, 2 столовые ложки максимум на стакан. Вот столько я наливаю. Сейчас он начнет плавиться заново. Так, вот смотрим. Так, вот. Видите, снизу он начинает снова плавиться. Вот. И вот как только он сейчас у вас весь вот так расплавится, все, сахар ваш готов. Так. Горячо, неудобно. Так. Так, немножко снова убавлю, потому что руку жжет. Так, вот. И сейчас вот эти комышки у нас все только расплавятся. Мешаем, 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 мешаем. Так. Все, дорогие мои, можно выливать. Ой, просто терпения уже не хватает, рука. Так, выливаем. Вот я взяла тарелочку, смазала растительным маслом. Так, вот. Так, сейчас еще маленечко мы его растопим. Вот. Вот такой он получается. Можете сделать потемнее, но я делать темнее его не буду. Так, сейчас выльем. И будем ждать, когда он у нас полностью остынет. Вот такой сироп. Наш сахар застыл.
Я его нарубила вот на такие вот кусочки. Смотрите, какая красота. Вот. Отстает он очень хорошо, если вы не забудете смазать растительным маслом. Но, может быть, у вас есть какие-то специальные формочки. Вот у меня, к сожалению, нет, как раньше. Вот знаете, петушки делали, да, такие формочки были. Вот, у меня не осталось такой формочки, а то было бы вообще очень хорошо. Ну вот, будем как бы лечиться от кашля. Но большое количество, конечно, этого сахара лучше, я так думаю, не стоит употреблять. Во-первых, может быть, у кого-то есть какая-то аллергия на сладкое там. Это все-таки концентрация, это большое количество содержится в нем. Вот. Будьте немножечко поосторожнее. Но попробуем, вспомним, как говорится, годы молодые. Может быть, это даст какой-то толчок к тому, чтобы проходил кашель, чтобы у нее лучше откашливалось. Вот. Вот честно вам скажу, как говорится, положа руку на сердце, вот последний раз такой сахар я варила, когда у меня дети еще были маленькие. Ну, как маленькие, ну, примерно лет, может быть, около 10 назад. Потом как-то они у меня особо не болели или обходились таблетками, но ничего такого не было, вот прям, чтобы вот такой кашель забивал, что просто забивал. Вот, что приходится все вспоминать, все, что уже как бы мы ко всем народным средствам обращаемся, лишь бы что помогло, особенно ради своих детей. Мы, как говорится, готовы на все перепробуем. Вот. Еще сразу хочу вам поделиться еще одним рецептом, но это не связано с сахаром. Это тоже рецепт для поднятия иммунитета и от кашля. Но про этот рецепт, дорогие мои, я расскажу вам в следующем видео. Всем пока, увидимся!